Добрый день, зрители. Пошел дождик. Мне, как всегда, везет. Мне очень сильно везет на хорошую погоду. В кавычках. Там вот земля уже влагу даже не принимает. Видите, да? Земля не принимает влагу. Уже целое море разлилось. Так вот. Так вот. Дождь льет, как вы видели. Капает. Кап, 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 кап. Вот такая вот погода. Такая она у нас погода. Не повезло, солнца нет. Можно искупаться. Вот такая водичка. О, а нам не страшно ничего. А мы и под дождем живем. Вот так мы весело живем. Вот так вот. Ну и все. Я мокну. До свидания, зрители.